Суперская фишка. У всех стоит робот-пылесос обычно на самом видном месте. Ну давайте вот прям статистика. У вас стоит робот-пылесос на самом видном месте. Я могу даже в этом не сомневаться. Здесь же вот что мы увидим. Робот-пылесос на своей станции. Дальше мы его выключаем. Нажимаем. Закрываем нашу чудесную дверь. И вот он наш красавчик. Пошел убирать весь интерьер. И он не мешается, он потом возвращается на свою зарядную станцию.